И всем доброе утро! Всем доброе утро. Всем доброе утро. Всем привет. Как ваш слиповер? Нормально так прошел. Да? Полностью легли и в 1 уснули. Час? 1 час ночи. Или утро. Что было, не спать? В общем, ребята, у нас сейчас завтрак. Оперативно. И куда мы выдвигаемся? В кемпинг. Ну, мы едем на кемпинг, поэтому сейчас быстро все завтракаем. Так, я уже по привычке ищу свой стакан. Знаю, что там что-то написано, да. И я тебя люблю. Я конфета, пока ты там снимала, я тут конфету все защипал. Так, детки наши сидят. Машина загружена, вот. Да? Ну что, наше путешествие начинается? Да. Хорошее настроение взяли? Да. Ну все, поехали. Ребята, мы уже на месте. Мы находимся в лесу. И выбрали вот это прекраснейшее место. Так, ребята, что вы ожидаете от этой поездки? От этого путешествия? Хорошо. Что? Что вы ожидаете? Ну, медведя. Увидеть, да? А ты что? Я ожидаю хорошо провести время. О, вообще классно. Хороший ответ. Так, друзья, так вкратце расскажу. Мы, значит, заплатили за место $28 за ночь. И $25 за 30 поленьев. Что очень удобно, что поленья сразу находятся здесь, на этом кемпграунде. Потому что не во всех сейчас есть, как это, supply. Не во всех кемпграундах есть поленья, заготавливают. И поэтому приходится ездить. Вот мы, допустим, в прошлом году ездили в ближайший магазин. Там полчаса как минимум нам надо было. В ближайший город мы сначала поехали, потом поехали на лейк, чтобы взять поленья. Сейчас мы взяли поленья уже здесь. Что очень классно, я разговаривал даже с хозяином. То, кстати, первое вот этот с будкой, то там люди живут, они здесь смотрят за этими. Вот эти два кампсайта, еще один дальше по дороге. Вот. Что, в принципе, классно, удобно. Быстренько мы сейчас ставим палатку, распаливаем костерчик и понеслась отдых.
привезли мы дровишко. Вот. У нас есть маленькие помощники. Молодцы. С последних новостей повесили гамак. Да. Гамак. Теперь можно книжечку почитать. Вау. Так. Супер. Стол, стулья и хорошее настроение. Все, щепочки ложи Возле костра. возле пакета ложи. Молодец. Так, что у нас сегодня будет на обед? Ну, пока хот-доги. Вкусненькие. Салат. Хорошие А ты сосиски, да? булки, ты готовь булки. Да. Так. Так, я уже нарезала овощи, огурчики, помидорчик, черри. Вот, хотим заправить это все дело вот таким маслом. Оливковое масло. С чем он? С трюфелем. С трюфелем? О. А мы же чипсы с трюфелем. О, У нас сегодня трюфельный найт. обсуждали с Антоном, чем будем салат заправлять, когда еще были дома. Любимая, давай мне булки. Вот, так решили взять вот это масло. Хоть попробовать, что такое трюфель. Вот, детки наши в палатке, вот, а я побежала к любимому. Давай быстрее. Ну что, приятного аппетита. Приятно. В общем, мы оценили салат, да. Угу. Масло отличается от обычного, да, Ну. оливкового. Трюфель чувствуется, да, такой специфический. Где табаско? Трюфель, да, чувствуется. На, Можно мне пересыпать немного? давай, Кого? насыпай. Салат насыпаем. Хватит или еще? Да не, хватит. Хватит. Ты хочешь? Овощи надо кушать. Ну, это, кстати. О, экспайр? Ага. Выбрасываем. А кто его ел? Ты, Буся? Я не ела. Буся ела, Буся. Я не ела. Кирилл ничего. Так, кушаем. Приятного аппетита. Ну Что я что, съел? ты будешь еще? Хочешь? Я же сказал 2 хода. Ну все, ешь. Ты обычно два 2 хода. ешь? Не, ну смотря какие. Такие, как в костка там вообще. Нам здоровые. Здесь, видишь, булка больше, сиська Можно меньше. мне, пожалуйста? Кого? Это острый соус. Не, я вот это. Кетчуп. Кетчуп.
Кстати, булочка для хот-дога очень вкусная, очень. Она и дорогая идет. Угу. Отлично. Я серьезно. Вкусно, Бусь? Ой, бомба. Банана лопала бомба. Так, салат надо есть. А все, его нет уже. Бомба. А здесь еще кока-кола. Здрасте, ты что будешь? Каждый полчаса колу пить. Вода есть? А можно вот это остаток не есть? Ну, я нет. Овощей. О, хорошо. Да нет. Я не буду, я тоже не буду. Я тоже не хочу. Ты же сказала 2. Ну, Я 2 я приготовил. думала, что они было меньше, так что. А что, тебе холодно, Ульян? Идем за нами, Ульян. Вы в шлепанцах прям? Да. Ой. Возле нашего кемпинга недалеко протекает, что это? Ручей. Ручеек. Так кемпинг наш так и называется, в честь ручья. Да? Так, А как? Я не помню, как это. Такие приехали, название никто не знает. А как он? Как-то крик там. В общем, здесь Джамбер красиво. крик, по-моему. Да, в общем, здесь красиво. Вода не холодная? Нет, Да не вставай вставай, сюда, Гена. вставай, не бойся, она не скользкая. Очень классно, очень. Ого. Вообще-то это не моя идея. Ого. Классно? Не мое активити. Короче, друзья, сегодня мы как бы нехотя используем законы физики по ходу. Смотрите, я принес воду специально подогреть, и у нас начала гореть скамейка, потому что солнце как раз светит. Первый раз мы такое явление наблюдаем здесь. Но прикольно, смотри. Видишь, прожгло. Офигеть. Реально обалдеть. Да. Она немного горячая. Ну, понятно, это же как огонь. Да. Короче, веселый у нас кемпинг. Да, очень. Слушайте, а теперь можно из этой штуки добывать уголь. Так это же и есть уголек уже. Ну, можно добывать уголь. Ух ты, а ну, мы сфоткались, да? Если бы мы не узнали, Круто. если бы не узнали, то, наверное, тут был бы пожар. Если бы мы И ушли, из-за и этого скамейка загорелась. Лена не... Из-за этого. Лена не влезла Нет, в этом кадре. Это я виновата. Да, ну что ты, не надо об этом говорить. Все, давайте, ребята. Так, какую мы игру играем? Spot it. Spot it. Spot it. До Кирилла мы не знали, что такая игра существовала, да? Я Молоток. знала. Молоток. Вот вы видите, я приношу людям Добро. добро Счастье. и это ум. Да. Динозавр.
Больше, Луна. Молодец. больше ума. Ножницы. В общем, Ножницы, блин. я смотрю на Свечка. свои рисунки. Нет, Дуна, ты... Кошка. И мне надо взять такую же самую карточку с рисунком. Например, Улян, мне не видно. Например, дерево, вот дерево. Да, мам, я ничего не бачу. Я Кошка. тоже. Дальше. Бутылка. Дерево. Да, у меня Божья дерево. коровка. Губы я вижу, видите, губы. Замок. Ты снимаешь еще. Да, я снимаю. Ты вот Ну, это... всем видно, что ты ничего не берешь. А, птица. Рука. Я первая рука. Девушка, ну вот. Так, Ульяна, ты что? Клоун. У нас водичка на чай Клоун, закипает. Пенсил. Будет вкуснейший чай с конфетками. Ну. Вот, мы пьем чаек. Нас четверо. Да, нас четверо. И что? Что было 5 секунд назад? Ой, какая полная шоколадка. Да, Что было сейчас? пусто. В общем, сколько на- Юморические шутки от Кирилла. Все хлопаем. Хлопаем. Да. В общем, сколько надо шоколада на семью с 4 человек? Целую шоколадку. Я думаю, что я еще один Марию. Потому что я сегодня. Это не Мария. Это мак. Или как Это он красный мак. Господи. Красный мак вы выпустили, когда закончилась Вторая мировая война в Украине. Ты понял? А что в Украине? Это же украинский конфет? Ну да. Как бы логично, потому что здесь написано как бы по-украински. Кто производитель? Никто производитель. Рошен. Рошен, все. Рошен. Так, чем же наши детки тут занимаются? Ранила. Научили Уляну играть в морской бой. Я ранила его. Да, тебе понравилось? Нет, не надо шейп делать. Просто хрестик пока. А, просто. Да. H5 ты сказала, да? Что? Да, я сказала H5, да. А, нет, перепутал, нет. Так. Читаем? Угу. Классно? Ну. Не, гамак вообще суперский. Угу. Поколыхивает немного, да? Ну. Вообще. На свежем воздухе. Читается хорошо. Есть пицца. Я почитал, поспал. Да? Почитал. Ну. Классно. Я Можно? попью воды. Попей, попей. Можно подумать, что мы только едим здесь. Воды попью, Кирилл. Да? А что это? Твоя игрушка? Да. Так, жарим Жарим. нам бургеры. Пожарим. Дети уже едят. Вкусно? Да, очень. Очень. О. Смотри, как мы детей голодом морили. Да что, Мариль, мы едим много всего. Смотри на часы. Так с аппетитом кушаете. Такой пожар уже. Так, а что здесь? Разгорелось быстро. Короче, вот эти самые вкусные. Классные, да. И они держатся вместе, и жира меньше. И в барбекюшке их классно жарить. Вот это почти готово. Так, наша очередь бургеров вкуснейших. Чуть передержали. Дети сказали вообще, что бургеры лучше, чем Макдональдсы. Лучше, чем Макдональдсы. Раз, два, три. Так, Раз, два, три. дети играют. Раз, два, три. Раз, Наливаем кетчуп. Не брали мы листья салата на этот раз. На, посмотри. У нас просто будет с кетчупом. Да, какая разница. Главное, что мясо, не? Все? Да. Эти булки откуда с Walmart? Часы с Costco.
С косткой, это вкусные. Очень. Точно? Да, очень. Ну, смотри, точно. Что еще один хочешь? И ты еще один хочешь. Все, быстро съели. По Ладно, одному. ладно, ладно. Нет, точно? Не надо. Ладно. А то вы голодные. Вы Давай. сегодня добрые? Давай, Раз, любимый. два. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Хороший вечерок намечается у нас. Ну, солнце чуть зашло. А ну. Блин, Чуть тебе подтаю. так эта кепка идет. А? Вообще класс. Вкусно. Все равно сочное, видишь? Да. Течет по бороде уже. Да? Ну. Не вижу. Ну, даже без салата, Да. лука, но все равно. Само мясо вкусное, булочка. Ну. Толстый, да? Толстая котлетка вообще. Котлета, кстати, практически не потеряла свой размер. Угу. В отличие от той с Costco, Угу. разваливается. В общем, да, мы взяли два разных вида бургеров. Котлет. Потом. Смотри. Ух ты. И сделали вывод, что... С Costco мы по скидке брать не будем. Именно те котлеты. Я даже не помню, какие мы взяли. Я не помню. В общем, у нас есть фаворит, хорошая фирма, канадская, да? Ага. МММ, да? Я честно думал, что они все Спонсоры нашей... клуба Экзельта. Да. Честно думал, все котлеты делаются стандартно. Но оказывается... Мы в Суперсторе еще брали, в принципе, неплохие. Но то вот эта с Costco последняя вообще разваливается, жирная. Вообще, А где Табаско? Далеко? там, наверное, где-то... Нет, тут-то, тут-то. Так, здесь у нас девочки снимают ой, не снимают, а это. Играют. Бамбинтон, да? Как-то. Вот так. Так, давайте к ним ближе подойдем. Ульяна, как ваши ощущения? Нормально. А как ваши ощущения, Елена? А мне нравится, мне не просто нормально, мне нравится. Вот к нам мячик подлетел опять. Давай. Вау! Охо! Очень классно. Мне нравится, как вы играете. А вот я не захотел. А здесь у нас Антон читает книжку. Помахай, Антон. Помогаю. Посмотри, дождь идет. Ну такой мелкий, тучек нету. Да, посмотрите, это чудо чудесное. По рукам. Вот мы вот здесь костер. Да. А вот это Антон читает книжку под названием, как там? Шудок. Я уже показывал, все уже. Чудок, да. Книжка развалилась. В общем, попробовали мы вот эти чипсы. С трюфелем. Давай покажем сблизка, как они выглядят. Как чипсы. Это не чипсы, а вот этот трюфель. В общем, сегодня мы пробовали салат, заправленный оливковым маслом с трюфелем. И чипсы. И вот эти чипсы. И действительно, Ну, похож. да. И запах, и вкус, да. В общем, интересно. А чипсы у нас с трюфелем и пармезаном. Ну, Очень крутое сочетание. такой специфический вкус. А ты что там делаешь? Вкусно так кушаешь. Я взял. Молодец.